Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна, а також Чорноморську телерадіокомпанію. Це програма під назвою Країна здоров'я. Гість у студії Олександр Вайсерман, це завідуючий лабораторії епігенетики інституту геронтології. Добрий день. Добрий день а, тему, ми сьогодні намітили для мене вона сравніма з електронно вичислительною машиною. Тема така програмування здоров'я і длительності життя. во время раннего развития человека, то есть это еще вот от ноля до от ноля имеется в виду от момента зачатия, иногда даже раньше. То есть это можно все запрограммировать? Ну. Теоретически, да. Да, то есть это где-то такой как чип, который вставляется в специальную какую-то компьютер, и вот тебе прошивка версии 3.2.1. Пользуйтесь, пожалуйста, мальчик сдал, принял. Хорошо. А как как это можно сделать? Как можно программировать не старение организма, да там длительное, не болезни, никаких не вирусов, не заболеваний, там ничего вообще? Дело в том, что э, мы имеем набор генов, которые, собственно говоря, составляют некую основную программу нашей жизни, нашего жизненного пути. Но эту программу, оказывается, можно перенастроить или поднастроить, это более правильно. И вот это вот все называется эпигенетикой. Эпи это над. Uh -huh. То есть генетика это основная программа, эпи надстроечная программа. Но иногда по своей эффективности, скажем, она может превышать даже генетику. То есть э, иногда те свойства наши, которые, как мы полагаем, зависят от нашей генетической основы, от того, что нам дали родители, Но, на самом-то деле зависят от того, в каких условиях ранней жизни мы оказались. А можно ли вмешиваться вообще в эту программу? Конечно, да. Никаких последствий не будет, а вдруг, если какой-то сбой э, в программе и на выходе мы получаем вообще что-то такое страшное ну вот природа то и вмешивается поэтому я и говорю что это возможно такое вмешательство потому что природа вмешивается <свят> если природа вмешивается значит можем и мы вмешиваться есть такой замечательный эксперимент я в двух словах попытаюсь объяснить э, мышки есть агути это генетическая мутация они такие большие желтого цвета как цыплята так вот эти мышки если их во время внутриутробного развития и первые там пару недель после развития когда после рождения когда их мама выкармливает там, мол молоком когда их кормили определенными, маму кормили определенными веществами, то эти мышки становились нормальными, хотя генетически они были ненормальными. Хорошо. А сейчас какие-то опыты вот проходят, и уже есть какие-то результаты этого программирования. Мы можем запрограммировать длительность жизни. Я хочу, чтобы мой ребенок жил 110 лет. А вот этим как раз мы занимаемся. Никто пока этого еще не сделал экспериментально, но э, природа сама ставит у нас эксперименты. Один из них мы изучали это так называемый natural эксперимент или же природный эксперимент. Но у нас это не совсем принято, в англоязычной литературе так говорят. И он связан с тем, что люди рождаются в разные месяцы года, ну, по необходимости. А в разные месяцы года очень разные условия обитания у этих людей, как до их рождения, так и после. Ну, например, человек, который рождается в мае, у него практически все внутриутробное развитие происходит в плохих условиях, ну, в наших широтах, а он появляется в хороший мир. И с точностью до да наоборот. Если он в декабре появляется на свет, то все внутриутробное развитие ему хорошо, после рождения ему плохо. И вот эти вот два сценария предрасполагают людей к тому, что они выбирают для себя разные сценарии. И это никоим образом не связано с тем, что мы называем гороскопами. Там mm -hmm. это все действительно за пределами академической науки, все, что я говорю. Говорю, это в пределах академической науки. Это уже доказанные вещи, что в зависимости от того, в какой месяц э, года человек рождается, у него по-разному реализуется предрасположенность к тем или иным заболеваниям и даже длительной жизни. То есть, э, получается, семья может планировать зачатие ребенка, если она желает избежать каких-то определенных заболеваний, которые связаны именно э, с теми людьми, которые родились именно в определенный месяц. Теоретически да, практически все эти вещи могут быть реализованы при изучении очень больших популяций людей. Поэтому нельзя говорить, что вот мы ребенка подвергнем определенным воздействиям, Например, зачнем его в определенное время, он родится соответственно, в определенное время. И поэтому у него не будет каких-то заболеваний. Нет, конечно. У него будет ниже риск или mm -hmm. выше риск. Но это никоим ни образом не связано с тем, что с ним будет на персональном уровне. А Кто-то из современных врачей в других странах, западных, уже работает над тем, что можно действительно там как-то повлиять на длительность жизни человека. Вот давайте вот мы вот здесь что-то вот изменим на ранних стадиях там развития или там зачатия и он проживет там на 10 лет дольше да вот как раз мы таким занимаемся например мы э, подвергали мух дрозофил такому очень странному воздействию как облучение оно в нашем обыденном сознании ассоциировано с чем-то плохим негативным но оказывается в зоне малых доз, Возможны позитивные эффекты. И вот мы, облучая яйца дрозофил, то есть это самое-самое раннее развитие облучения определенных долларов, добивались того, что эти мушки жили процентов на 15 дальше. Ну, то есть, получается, мы, имея под боком Чернобыль, э, имеем возможность жить э, где-то там в Киевской области чуть дольше, на 15%, чем жители, не знаю, там, Запорожья там, или Днепропетровска. Допустим. Нет, конечно, это не так. Тут нельзя переносить результаты научных исследований на социальные процессы и очень сложную ситуацию, в которой живут люди. Если говорить о Чернобыле, то там вообще было другое излучение. Мы использовали рентгеновское излучение, mm -hmm. то есть каждая клеточка получала примерно одинаковую дозу этих дрозофилов. Если говорить о Чернобыле, то два ребенка, сидящие в песочнице во время Чернобыля, могли получить дозу, которая отличалась в миллион раз. Потому что один, допустим, сунул себе в рот какой-то кусочек, содержащий горячую частицу, а второй этого не сделал. И один облучился только снаружи, малой дозой, а второй получил огромную дозу. Таким образом, так что это разные вещи. А кроме длительности жизни получается можно и как-то а, настраивать а, и программировать наш организм, чтобы защищать его от определенных заболеваний. Ну, допустим, от рака сейчас это ну просто я не знаю, эпидемия или не эпидемия. Дело в том, что вот воздействия на ранних этапах жизни, так чтобы защитить от рака, насколько я знаю, еще не проводились, но есть исследования, которые говорят, что определенное, допустим, вещество, содержащееся в зеленом чае, эпикитохалгон, в общем, оно очень длинное название имеет, угу. это, оно действительно позволяет влиять на то, что называют экспрессией генов, то есть как ген включается или выключается, и таким образом влиять действительно на то, будет рак у человека или не будет. Угу. А процессы вот старе в организме человека они запускаются в каком-то определенном возрасте или человек стареет уже с момента появления на свет или это зависит от того как, от гены какие-то там или что, что там еще там от чего может зависеть зависит от всего на свете сложнейший процесс зависит он судя по всему от всего что связано с с развитием человека начиная с момента оплодотворения, то есть еще до рождения. А как можно замедлить процесс старения в организме? Существуют ли какие-то методики? Да, они существуют, но, к сожалению, это все оказалось гораздо сложнее, и поэтому нам намного сложнее подвержено влиянию, чем это думали еще лет 100 тому назад, ну или 50 лет тому назад. Тогда считалось, что человек стареет так же, как машина. То есть вот если машина у нее там большой пробег, ну с большей вероятностью она уже будет там постаревшая, условно говоря. Uh -huh. Ну и переносилось это на человека. И поэтому считалось, что нужно кушать такие вещества, которые называются антиоксидантами, которые могут нейтрализовать агрессивные частички, которые у нас всегда вырабатываются в ходе обмена веществ и повреждают ДНК или белки. И вот на эти антиоксиданты возглавлялась долгое время основная надежда. Но ну, оказалось, что они не так эффективны, далеко не так эффективны, как мы думали. И на сегодняшний день понятно, что вот так вот с кавалерийским наскоком старение не возьмешь. Это нужно еще довольно долго, видимо, будет поработать, чтобы чего-то достичь. А сейчас, кроме этих антиоксидантов, есть какая-то еще модная теория, которая обширно муссируется? Да. Да, что, что это за теория и вот, на что сейчас возлагаются какие-то надежды? Ну вот есть, допустим, такие частички хромосом, которые называются теломерами, это кончики хромосом, они при каждом делении клетки они сокращаются. И считается, что когда они становятся критически короткими, клетка уходит, так называемый апоптоз происходит, или же останавливается клеточное деление, и поэтому вот со временем стареет организм в целом. Но, опять же, оказалось, что это тоже далеко не так все просто. И клеточки стареют именно в так называемой культуре клеток. А в целостном организме происходят какие-то процессы настолько сложные, что нам даже очень тяжело себе представить, как это может решиться без вмешательства какого-то внешнего начала, которое бы все это дивным образом регулировало. Я человек не религиозный, но тем не менее. Ну, получается, в вашем институте вы вмешиваетесь в это начало. Мы пытаемся вы пытаетесь, это, наверное же, наказуемо, то есть, это же нельзя делать это. Все. Дело в том, что действительно вы правы. Вот, например, есть старение, которое мы обычно ассоциируем с чем-то плохим, и рак тоже с чем-то плохим. Угу. Но, судя по всему, по всему, старение возникло в эволюции как адаптация, предназначенная для того, чтобы не возникал рак. То есть, если бы не было старения, никто бы не старел. Все были бы молодыми, но умирали лет 30 от рака. Ну, то есть, вот такая альтернатива. А, поясните, пожалуйста, то есть эм, старение специально было выработано эфросой выработ... для того, чтобы избежать смерти от рака в раннем возрасте. Потому что э, ограничивается путем старения так называемый пролиферативный потенциал, клеточное деление. И у старика, например, не так быстро зарубцовываются раны, дегенерация не такая mm -hmm. активная. Если бы она была такой же активной, как у младенца, то скорее всего этот человек достаточно рано умер бы от рака, потому что рак и является следствием проявления вот этих пролиферативных процессов. По-другому сейчас мы можем сказать, мы начинаем активно бороться со старением, э, что-то там омолаживаем в своем организме, и тогда вместо старения мы умираем от рака, получается. Совершенно верно. Вот э, сейчас модные все эти клеточные технологии, то есть стволовые клетки, да, угу. и главная опасность, естественно, связанная с ними, это возможность развития онкозаболеваний. То есть с этим нужно быть невероятно осторожным, нам нужно проскользнуть в очень узкую щель между ссылой и ходим, и достигнув какого-то возможного э, продления жизни или здоровья, не э, избежать каких-то побочных эффектов, которые могут быть еще длиннее. Но э, одни стареют как-то вот очень быстро и там где-то сразу после 45, а другие еще в 60 и в 70. Э, да, они уже пенсионеры, но, но вот там зарубежные, там, да. допустим, да, да, вот, там, да. Они после 60, у них такое впечатление: там, жизнь только начинается. Именно вот. так. Они там выходят на пенсию, получают свои там, не знаю, там до 1000 евро пенсии и спокойно все путешествуют по, по, по всему миру. А у нас как-то как не так. У нас после 50 так вот тут, тут, тут все, вот и ты уже никому как-то как не нужен. Да, совершенно верно. Это очень меткое наблюдение. Связанное с тем, что на Западе э, просто культ э, здорового образа жизни. И этот здоровый образ жизни он связан с тем, что они себя, ну, например, ну вот совершенно по-другому позиционируют в этой жизни. Во-первых, это постоянный велосипед, бег трусой. Очень скудная еда, очень простая скудная еда, совсем не такая, как у нас, никаких Макдональдсов. То есть Макдональдсы там, ну, это бедные слои, которые долго не живут. А вот профессора, с которой я сталкивался, это люди, которые очень осознанно относятся к своему образу жизни, учитывая достижения последней современной науки. И действительно, они невероятно молодо выглядят для своих лет. И плюс к тому, это люди востребованные, это люди задействованные в социальные процессы. И они в силу этого еще определенным образом пытаются поддерживать свою форму. У нас же человек садится на диван и больше с него не встает. Я где-то слышал, что на самом деле, по всем внутренним органам, пробег заложен лет на 200, наверное. Это какая-то выдумка и фантастика, или 150, там пусть. Есть такое. А мы умираем в два раза в два раза как это, быстрее. быстрее да. да, да, да. Ну, есть разные гипотезы, там, кто говорит 150, 1200, а кто, ссылаясь на Библию, говорит, что 930, потому что у вроде был, был такой срок, там, у Адама, Адама, 700 с копейками. Вот. Но, понятное дело, это все легенды. То есть мы можем говорить о доказанном сегодня сроке жизни предельном, это 122 года дольше пока вот именно документально подтвержденно никто не проживал, э -э но в принципе можно предположить, что ресурса человека э -э ресурс больше заложен в него, и мы в принципе сокращаем свою жизнь. Если бы мы убирали все негативные факторы, <э то мы бы жили дольше. Но к негативным факторам относится и комфорт тоже. То есть если человек будет постоянно подвергать себя стрессирующим каким-то воздействием определенной интенсивности, он подключит дополнительные адаптивные возможности и проживет дольше. То есть э, диван, горячая вода, электричество, интернет, это все комфорт. Э, как, время от времени это все нужно выключать. Э, если есть альтернатива лифт или лестница, выбирать лестницу. Я понял. А какие есть еще негативные факторы, которые позволяют нам чуть дольше прожить и чуть меньше и реже болеть? Ой, вы знаете, это тема отдельной беседы, <див свят> это очень длинный, длинный разговор. Ну, если очень коротко, для того, чтобы меньше болеть и дольше жить, нужно максимально много двигаться, максимально мало кушать при сохранности качественного состава пищи, минимально волноваться и быть, стараться в позитиве, это крайне важно, ну и быть социально востребованным. <свят> uh -huh. uh, я вот uh, смотрю на вас и Um, я, как это сказать? Я переживаю по поводу вот, э, э, прически своей. Э, вот потеря волос для мужчины это показатель э, чего? Э, силы, э, мудрости или как-то вот многие комплексуют по этому поводу. Э, некоторые, как вы, совершенно спокойно и в 20 лет люди бреют головы на лысы и вообще избавляются от волос и не пользуются никакими шампунями. И вот у меня вопрос: как, ну почти личный. Вот, что такое вот потеря волос для мужчины? Вы знаете, это опять-таки очень субъективно. Есть у Маркиса по этому поводу прекрасный роман Любовь во время чумы. Вот там это очень хорошо психология этого процесса освещена. Вот. Для меня это не было проблемой, потому что совпала моя проблема с выпадением волос, с появлением моды на такую голову, как у меня, и поэтому я просто сделал то, что было логично. Генетика. Как вы думаете, в ближайшие, скажем, 10 лет наука, которой занимаетесь вы, она сейчас на что нацелена? Какие у нее цели впереди? Через 10 лет будет вот это? Вы знаете, я занимаюсь не генетикой, а эпигенетикой, это все-таки несколько разные сферы. Если говорить об эпигенетике, то, по всей видимости, лет через 10 уже будет гораздо больше понятна природа заболеваний. И те заболевания, которые мы относили к сфере генетики, на самом-то деле, они, может быть, не совсем не с генетикой связаны. Потому что, когда расшифровали геном человека, думали, что генов намного больше, а их оказалось всего 25-30 тысяч то есть этих вот кирпичиков, из которых строится наш организм, ну, которые дают его программу, очень мало. Сложнейшая конструкция, состоящая из очень э, примитивной, можно сказать, программы. И поэтому стало понятно, что не только в этом информация. Есть еще информация какая-то надстроечная, вот судя по всему, это эпигенетика в частности. И вполне возможно, что то, что мы, ну вот считаем болезнью, может некоторые из этих состояний вовсе не болезни, какие-то варианты адаптации. Они связаны не с генами, а именно с эпигенетическими. Хорошо. Наука эпигенетика сейчас успешно решает какую проблему, которую, скажем, 10 лет назад еще не решали и считали, что невозможно просто. Ну опять же, это вот все, что связано со здоровьем, то есть это уже начинают этих технологий внедрять, но это только первые шаги. Ну и в основном все-таки это какая-то перспектива. Это не то, что вот уже сейчас, а это то, что будет через 10 или через 100 лет. Угу. Сегодня мы, то есть говорили, у нас разговор был такой на перспективу на будущее все-таки. Спасибо вам большое, что зашли к нам Александр Вайсерман, заведующий лабораторией эпигенетики Института геронтологии Украины. Так. Дякую. И вам спасибо за приглашение. Це була програма «Країна здоров'я». До телеглядачів на телеканале «Социальная країна», а також на телеканалі «Чорноморської телерадиокомпании ми обов'язково ще повернемось.